Привет-привет, друзья! Мы сегодня с мужем принимаем свой долгожданный камин на даче. Ждали мы его около 2 месяцев, хотя на сайте написано, что доставка в течение 10 дней. Ну вот почему-то так не обязательно магазины относятся к своей работе. Вот такой камин высокий, около 130 сантиметров в высоту он. И сейчас муж еще пошел относить деньги водителю, доставщику, за то, что тот камин подвез не к воротам, а прям к двери, к нашей. Вот. Камин весит около 150 килограммов. И, если честно, я не представляю, как мы вдвоем с мужем сможем его занести в дом. Не знаю, мне кажется, это не совсем реально. Я не знаю, как мы это будем заносить. Без понятия. Сейчас мы под дождем его должны распаковать. И дело не из легких нам сегодня предстоит. Женя там что-то вот разглядывает и пытается, видимо, понять, как облегчить нам задачу, чтобы камин было проще в дом занести. В общем, друзья мои, чтобы нам занести эту махину в 150 килограмм, нам нужно снять дверку, вытащить оттуда вот эти белые все камушки, потому что они очень тяжелые, погрузить его вот на эту тележку и занести в дом. И как назло, у нас идет дождь, сейчас немножко закончился, я его накрыла зонтом. Ну вот, завести камин в дом оказалось довольно просто, тем более на тележке. Мы дольше разбирались, как снять дверцу и вытащить не кирпичи, а камни из камина. Вот. И теперь думаем, куда бы поставить его. Я хочу здесь, где это маленькая плата, а Женя предлагает в углу. Диван будет стоять с этой стороны. Нам нужно быстренько решить, потому что Женя сам хочет устанавливать камин, и ему нужно сейчас в стене делать отверстие для того, чтобы вывести все трубы на улицу. Поэтому сейчас я буду играть в дизайнера, а с вами прощаюсь. Пока-пока.